Почему ты не рассказываешь стендап с ушами эльфа? Да потому что это странная какая-то фигня. В смысле? Ну, как бы, зато она максимально вот мне показывает, кто ты. То есть ты сидишь и говоришь, меня мама, блядь, борщ заставляет есть. Я такой, ну, ебать, ты персонаж. Мне сразу же понятно, кто ты. Так, это как перемотанная... Ну вот это как раз грань, где ты на фрика переходишь уже с ушами эльфийскими ходить. Блядь, ты играешь в ДНД. Ну, Ну, как бы в моей я же вселенной... не хожу так. Ну, какая разница? Типа, это у вас уже своя субкультура. Так ее... Я не знаю ни одного чувака, который вот рассказывает в стендапе про комиконы какие-нибудь. Про это, блядь, можно целый... Ты можешь открыть людям этот мир. Он же просто огромный.